Итак, друзья мои, сегодня пришло время на нашем канале Тест Драйв с нуля поговорить о Незаслуженно забытым в тестах автомобили Это Jack N56 Автомобили полной массой до 5,6 тонны И грузоподъемностью 3,5 тонны Почему незаслуженно забытым? Объясняю Потому что мы видим на дорогах Очень много автомобилей В такой же комплектации И в такого же внешнего вида От брендов ИСУЗУ и Hyundai Но почему-то видим чуть поменьше Джаков. В чем вопрос? Мне стало интересно, потому что с моей точки зрения автомобили фактически идентичны. Ну, примерно одинаковые моторы, примерно одинаковая база, примерно одинаковая компоновка, расположение водителя за рулем. Вот все аналогично. Но одни автомобили берут лучше, а другие автомобили берут хуже. Я попросил нашего импортера выделить мне один автомобиль на недельку полторы, чтобы я на нем покатался и рассмотрел его со всех точек зрения эксплуатации. Заодно я расскажу вам, какие цифры я посчитал именно по стоимости эксплуатации. Но это отдельно выведу потом в таблицах. Ну и вообще, как этот автомобиль в городе удобен, он неудобен. И в современных условиях, годится ли такой автомобиль, например, для нашей армии. Итак, что собой представляет N56? Ну, это такая типичная конструкция для азиатского рынка. У них своя школа грузостроения, я имею в виду грузовых автомобилей, постройки. Что добиваются в Азии обычно от автомобиля грузового? Они стараются его сделать максимально компактным, при максимальной грузоподъемности, ну, в этой базе в этом весе и э, с максимальным объемом внутри как кабины так и кузова это обычно бескапотные кабины потому что нужно сделать автомобиль как можно короче чтобы в городе он был был более маневренный ну представляете здесь еще будет торчать там полтора метра капота и вы уже где-то во дворах где-то в, в узких улицах уже можете иметь проблемы с такой компоновкой чуть всегда полегче. Дальше водитель он фактически сидит впереди базы, ну в данном случае он сидит над э, передней осью и заезжая в какие-то повороты, маневрируя, он находится на максимально впереди автомобиля и фактически завернув куда-то надо, если в закоулочек какой-то, да, он уже выехал вперед, он видит, куда он едет и он маневрирует, но это вот то, что мне объяснили именно китайцы, почему они так делают. То же самое говорят японцы, и то же самое говорят филиппинцы и так далее. Ну там вот Азия, она вся вот это любит, любит вот такие автомобили. Итак, по, еще раз по компактности. Смотрите, если взять длину самой кабины в целом виде, это двухрядная кабина, то она практически такая, как раньше, ну, если взять пример там допустим советских автомобилей да, вот такой же длины примерно была кабина у зил 131 или у газ э, там 53 примерно такая же длина но при этом вот такую длину там занимал вот этот капот с мотором здесь же мы уже имеем два ряда здесь садится три человека спереди садится три человека с абсолютным комфортом сзади садится три человека спереди два можно ехать на любые расстояния. И в этих условиях такой автомобиль становится очень даже интересен различным городским и коммунальным службам. Газовым, электрическим, телефонным, обслуживающим канализационное хозяйство, водоканал и так далее. Почему? Потому что они как раз выдвигают требования перевозки определенной бригады и соответствующим образом достаточно емкого и тяжелого инструмента. Бригада, ну 6 человек это примерно бригада такой коммунальной службы. Объем кузова позволяет, ну допустим мы здесь устанавливаем кунг, позволяет тут смонтировать какое-то дополнительное оборудование. Здесь могут стоять дополнительные какие-то генераторы, помпы и так далее. Стеллажи и получаем полноценный автономный модуль, где можно перевести 6 человек и Инструменты и какие-то материалы. Удобно, удобно. Практично, очень. Коль мы уже заговорили о том, что здесь можно сформировать, ну там кунг поставить или тент э, на, на этот кузов разместить и так далее. Скажу вам сразу: при покупке автомобиля это лучше оговорить у продавца, потому что они уже оказывают такие услуги. У них есть подрядчики, которые вы, как говорится, пришли, оценили автомобиль. Хочу покупаю сразу же заказываете, что вам нужно по кузову, это должен быть кунг, это может быть бочка, это может быть самосвал, все что угодно, и уже подрядчик вам это все сюда установит. Например, коммунальные службы, они сразу оговаривают то, что им нужен кунг, в кунге должны быть определенные стеллажи и точки для крепления там определенного инструмента. И все, и на выходе они уже получают готовую машину. В базе, в базе мы с вами видим вот такой форм-фактор кузова. Он металлический, не деревянный. Открывается очень легко, без всяких усилий. Тут, как говорится, и девушка сможет оперировать. Если есть такая необходимость, мы можем опустить вообще все борта. Сейчас я покажу и полностью оголить платформу. То есть вот таким вот образом. Вы видите, у нас сейчас платформа полностью оголена. Для чего это иногда может понадобиться? Ну, мы какой-то груз достаточно тяжеловесный ставим сюда. Он может где-то качнуться, где-то сместиться на подъемнике и ударить по борту нанести, как говорится, ему травму этому борту. В этом случае мы оголили полностью платформу, никаких проблем нету. Да, кстати, что интересно, здесь внутренняя часть кузова закрыта специальной бакелитовой фанерой, вот такой вот текстурой шершавой, то ли прорезиненной, то ли каким-то специальным материалом обработанной Но ну, мне кажется, что это похоже на какой-то полиуретан который не боится каких-то смещений грузов и так далее. И, кстати, у Азиатской инженерной школы есть э, такие посылы к простоте эксплуатации автомобиля. Ну, скажем так, многие водители, использующие, я не буду называть какие бренды, ну вот жаловались, там где-то фильтр трудно поменять, там где-то сложно подлезть и так далее. Я заметил, что вот на машинах из Японии, Китая, Кореи сделано все так, чтобы основные обслуживаемые узлы были вот как бы на виду. Вот, пожалуйста, смотрите, фильтр. Много ли надо усилий, чтобы его поменять? Ну нет, ну максимум постелить какую-то дощечку или тряпочку, залезть и поменять фильтр. Заливка мочевины. Бак Достаточно открыто тут расположен, пожалуйста, откручиваем пробку, заливаем мочевину. Просто, просто, никаких сложностей. Кто-то скажет, ну оно как-то в открытых местах, друзья мои. Если вы эксплуатируете автомобиль в городе, это предполагает, что там асфальт, там нету какой-то особой грязи и так далее. Но скажу так, для наших условий эксплуатации, когда такие вещи могут забиваться там снегом зимой и, и так далее, можно заказать дополнительную защиту. Тут специальные щитки будут стоять, они просто это все закроют. И снег туда забиваться не будет. Еще один момент. Вот здесь, казалось бы, э, как с той стороны мы видели, там бачок для мочевины, да, э, фильтр воздушный. А здесь вот висят аккумуляторы и висит топливный фильтр. И сразу же от многих я слышу следующее. Вот этот фильтр замерзнет, зима его продувает и так далее. Он не замерзнет, потому что он с подогревом. И это важно. Аккумуляторы, да, согласен. На них может лететь вода, там грязь и так далее. Тоже не есть проблема. Есть пластиковые или металлические кожухи. И это все закрывается. Ну так уж устроены китайские, японские и другие дороги в тех странах. Ну, ну не летит у них там грязь. Ну, ну не сталкиваются они с этим. Ну что я могу с этим поделать. Поэтому все, что дополнительно различные щитки и так далее, это уже прерогатива конкретно наших рынков. Поэтому не будем им пенять за то, чего они никогда не видели. Перейдем к кабине, посмотрим на эргономику рабочего места, что нам предлагают наши... Друзья, стандартное рабочее место. Единственный нюанс, тут немножко так надо интересно залазить, потому что если под, вот я под себя подстраивал, подстраивал руль, и я опустил немножко колодку. Чтобы каждый раз ее не двигать, мне пришлось приловчиться и садиться в салон определенным образом. Здесь есть ручечка, я берусь за нее, ставлю новую. И теперь мне нужно подать эту ногу и как бы задницу засунуть на сиденье, так, чтобы я не упирался в эту колонку. В принципе, я уже прилучился, у меня получается. Я раз и на месте сижу, все тут хорошо, все удобно. Если кто-то эквилибристикой заниматься не хочет, можно сделать проще. Просто отпустить колонку, поднять ее в верхнее положение. И тогда вы спокойно ну, ногу продеваете, видите, о чем речь. Ну, это нюансы, это к тому, что кто-то говорит, очень неудобно или еще что-то все зависит от того, кто вас учил туда залазить. Вот если вы будете делать так, как я сказал, то вам будет удобно. Как я уже сказал, сижу я достаточно высоко, руль у меня расположен достаточно низко. У него есть регулировка по вылету, но вот сейчас он в самом верхнем положении, и мне как человеку с ростом метр восемьдесят хотелось бы его приподнять еще чуть выше. Но, в принципе, поездив несколько дней, я уже привык к этому, и меня сейчас уже все устраивает. По эргономике рабочего места водителя могу заметить следующее. Руль, переключатели света и поворотников, организация приборного щитка, все сделано на уровне европейских или японских стандартов. Фактически привыкать к расположению всего вышеперечисленного не надо. Обычная классика, которую мы можем наблюдать на аналогичных машинах на протяжении последних 15-20 лет. Все основные кнопки и рычаги в зоне доступа, так чтобы не приходилось к ним тянуться, меняя позу за рулем. И только к дальним кнопкам магнитолы пришлось бы тянуться, отрывая спину от сидения. На самом деле делать этого не нужно, так как управление основными функциями магнитолы, как обычно, выведены на руль. Стандартный блок управления микроклиматом. Есть кондиционер, обычные переключалки, вентилятор надо включаем кондиционер ну и тепло холод все стекла которые э, в этом автомобиле есть в том числе и на задних дверях имеют электростеклоподъемники что кстати я бы сказал даже удивляет потому что обычно спереди как раз они есть всегда а вот на задних дверях не всегда их ставят ну, здесь есть все а давайте еще посмотрим а что там у нас на втором ряду насколько удобно и комфортно будет перемещаться там. Вот я и на заднем сидении. Здесь тоже, как и спереди, есть ручки. Эти ручки, они с виду вроде как пластиковые, но там явно внутри металлический штырь. Потому что ну, отломать ее будет нереально. Тут человек, наверное, килограмм 150, если повиснет, ничего с ним не случится. Так, давайте посмотрим заднее сиденье. Ну, спинка достаточно ровная. Но, опять же, оговаривали, какие-то бригады ремонтные и так далее они когда будут ездить на этой машине расстояния не очень большие и э, так как бы то что немножко равноватая спинка прямой угол это не страшно потому что на дальнем расстоянии вы не успеете утомиться но места много вот я сейчас сел тут спокойно и я так понимаю что наверное даже три человека в теплых куртках здесь сядут без каких-либо проблем отделка тут все сделано хорошими материалами такими достаточно как для грузового транспорта потому что на некоторых машинах особенно бывшего советского производства или там российского это просто мрака здесь так все приятненько и на ощупь и и по цвету значит есть балка поперечная усиливающая я так понимаю она нужна по то системам безопасности там распорка здесь у нас есть органайзер можно где-то что-то положить вот есть два подстаканника внимание здесь есть пепельничка то есть даже вот здесь вот предусмотрели иметь на всякий случай одного пассажира или нескольких курящих то есть люди могут покурить как я уже говорил есть вот кнопочки стекла можно опускать даже здесь в задней части кабины и смотрите интересный момент: везде все сиденья оборудованы ремнями безопасности. То есть по безопасности здесь все на высшем уровне. Задавали мне вопрос: можно ли в этом автомобиле, скажем так, переночевать? Ну, вот водитель где-то поехал, ну так уж получилось в дальнюю дорогу и решил заночевать и не хочет он это делать в гостинице. Вы знаете, я обнаружил, не уверен, что это было предусмотрено инженерами, но я обнаружил такой интересный момент. Вот это сиденье переднее, его можно сложить. Тут есть рычажок. Сейчас я покажу. Вот, мы его можем полностью сложить. Смотрите, если вот здесь вот мы проложим какую-то подушку, да, что-то подложим, и постелим какой-то небольшой матрасик, то в принципе в длину мы спокойно ложимся. Да, вы будете лежать над вами, будет эта балка. Но высоты этой вполне хватает, чтобы вот здесь человек лег и ему ничего не мешало. Кстати, э -э -э, вот это сиденье заднее, его можно демонтировать. Тут даже есть вот такой рычажок. Видите, и гайки закручены. Вот если мы гайки эти типа подкручиваем, то мы можем спокойно это сиденье демонтировать. И здесь такой достаточно объемный э, бокс получается для хранения чего-либо. В принципе, да. да То есть если вам не надо возить пассажиров на заднем ряду, то можно попробовать демонтировать сиденье. И, и поставить здесь какой-то, я не знаю. Бокс, чехол, какие-то сумки и так далее. И все это перевозить. Хотелось бы, конечно, показать двигатель. Есть любители, которым вот открой капот, покажи двигатель. Там ничего интересного ты не увидишь, потому что, ну, я оцениваю любой автомобиль. Мне в двигателе важно, чтобы он был надежный. А какой у него внешний вид, ну, меня интересует меньше всего. Ну, любители есть. Как у всех автомобилей с бескапотной компоновкой, э, в, в одинарной кабине ее можно подымать. Когда тут двухрядная кабина стоит, то этого, к сожалению, сделать нельзя. Она достаточно тяжелая, и поэтому при обслуживании на специализированном сервисе у них есть специальная кранбалка, и они приподнимают кабину и и люди спокойно работают с мотором, обслуживают его. В принципе, увидеть двигатель мы можем, но лишь частично. Сложив переднее пассажирское сиденье, мы получаем доступ к люку для обслуживания. Например, если надо проверить уровень масла. А вот целиком увидеть двигатель на машине с двухрядной кабиной не получится. Но если вы обслуживаетесь на сервисе, просто приезжайте на сервис, и там все делают за вас. И вас не интересует, как они там долазят к мотору, как они его обслуживают. Вы приехали, вам все сделали, вы оплатили по прайсу и дальше спокойно эксплуатируйте этот автомобиль. Теперь немножко проедемся на этом чудо автомобиле, предназначенном для перевозки грузов и не только грузов, но, как я уже говорил, Пассажиров, потому что здесь вполне комфортно усаживается 6 человек. Это если не надо сильно далеко куда-то ездить. Ну и в дальнюю дорогу вполне комфортно тут устроится 5 человек, потому что спереди все-таки вдвоем сидеть лучше. машина вообще хорошо разгоняется Тут никаких недостатков я не вижу и если очень быстро научиться передергивать передачи то можно вполне себе так идти наравне с большинством легковых машин в потоке мы не грузили больше двух с половиной тонн но с двумя с половиной тоннов я не особо почувствовал разницу в динамике чуть-чуть да она тянулась дольше при разгоне, но при этом от потока ты не отрываешься. Что у нас тут за мотор стоит? У нас стоит дизель Common Rail. 2746 кубических сантиметров, мощность 156 лошадиных сил и э, крутящий момент 355 ньютонометров. Причем крутящий момент тут держится примерно где-то по ощущениям от 1600-1800 оборотов и где-то почти до 3000. Вы не ощущаете никаких провалов или наоборот взлетов что в принципе хорошо ну соответственно он э, отвечает требованиям евро 5 что для украины сейчас вполне актуально включается все очень э, точненько аккуратненько нету какого-то такой расхлябанности знаете как говорят э, рычаг коробки передач как э, палка в ведре с маслом Нет, здесь такого нету Стоит она в нейтральном положении. Мне достаточно слегка ее наклонить до первого как бы, упора. И вперед. Это будет вторая передача. Назад это будет третья передача. Просто толкну вперед четвертая. Просто назад пятая. И с таким небольшим пережимом и вперед увожу вправо и вперед. И у меня получается шестая передача. Чтобы включить первую или заднюю, нужно вот дергаем рычаг как бы в упор попали, но чуть-чуть давим дальше. Оп! И такой через щелчок как бы додавливаем. Назад это будет первое, вперед это будет задний ход. Как только мы включили задний ход, у нас срабатывает сигнал, вы слышали, пискнуло. И снаружи динамик воспроизводит все время такой пикающий звук. Пип, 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 чтобы все окружающие знали, что у меня включена задняя передача, и я могу случайно кого-то переехать шучу конечно максимальная скорость здесь 110 км в час но я уже говорил что машина в большей мере предназначена для эксплуатации в городских условиях но и на трассе ты себя чувствуешь вполне комфортно так как в большинстве стран европы есть определенные ограничения для грузового транспорта. Ну а мы же громко кричим, что мы уже европейцы то в принципе больше там 90 100 км в час максимальная скорость не нужна все равно ездить нельзя без штрафа поэтому скажем так здесь максимальная скорость 110 она оптимальная и больше не надо и очень многие пеняют что машина очень жесткая и сравнивать там с какими-то газелями с какими-то спринтерами, Volkswagen, там крафтеры и так далее. Друзья мои, давайте возьмем в расчет, что те машины не рассчитаны на грузоподъемность три с половиной тонны. Если мы возьмем какую-то модификацию там супер европейского бренда и он будет рассчитан именно под вес там три с половиной тонны и поедем на нем не загруженные, пустые, то там тоже будет трясти, дай бог. Поверьте, я пробовал, это действительно так. Машина, да, достаточно жесткая, когда пустая, но стоит ее пригрузить хотя бы от полутора тонн и выше, там от полутора две, две с половиной, она уже становится мягкая. Когда мы загружаем три с половиной тонны, то ощущение, что едешь на лимузине. Это грузовик. И я скажу так, если вы не собираетесь возить грузы более там полутора тонн, может быть есть смысл взять машину с грузоподъемностью поменьше. По обзорности, ну я вам скажу, в этом аквариуме на обзорность пенять это нонсенс. Огромные стекла, видно во все стороны, и это очень важно, кстати, при маневрировании в каких-то закоулках в городах, да? когда мы где-то там по дворам ездим, когда нам надо компа... вот, проехать фактически там, где проезжает небольшой легковой автомобиль. Каждый, кто имел отношение к грузовому транспорту, знает, что очень важно в таких машинах иметь какие-то э, органайзеры, где можно складывать документы. Так как, допустим, если машина используется как разъездная, ну, допустим, там продукты переводит или еще что-то, или просто какие-то грузы, то очень много собирается всяких бумаг, накладные там и так далее, путевки и, и так далее. И где это все хранить? Я сначала, когда сел сюда в машину, я посмотрел на бардачок и сильно удивился. Он вот именно название перчаточный ящик, как многие говорят вот для него это самое то название, потому что туда, ну, кроме перчаток, наверное, ничего не влезет. И посмотрел и думаю, ну, ребята, ну как так, э -э машина рабочая и нету органайзера для бумаг. А потом мне подсказал товарищ мой коллега, сказал, Дима, голову подними, глаза вверх. Я поднял и увидел, что, друзья мои, вот здесь вот как раз над головой, есть прекрасный такой органайзер. Значит, туда можно документов сложить. Мы мерили. 6-7 папок туда вот, без проблем залазит. И назад это ничего не выпадает, потому что тут есть такая специальная сеточка, которая это все придерживает, чтобы документы не смещались и не выпадали на голову водитель И, в принципе, да, тоже. И, кстати, очень удобно вот здесь хранить даже документы более удобно, чем где-то там в бардачке, потому что туда нужно нагибаться, лезть. Достаточно широкий автомобиль, ну, как для салона этого автомобиля, он вполне широкий, и для того, чтобы достать до бардачка, надо отстегиваться, перемещаться по салону. Давно заметил, что в китайских автомобилях вот последних версий стали более удобные сидения, и они уже в большей мере рассчитаны под человека европейского телосложения. Кто помнит вот тот поток машин, который вот в самом начале экспансии китайцев на наши рынки, поток машин, который сюда пришел, первые машины были для многих наших людей неудобны. Именно потому, что рассчитаны они были под средний рост человека, где-то там метр 65 метр 75. У нас же средний рост населения мужского примерно метр восемь, метр восемьдесят И ты когда садился в эти китайские автомобили, ты понимал, что ну, что-то тут не так. Были рекламации, об этом много говорили, об этом писали. И судя по всему, китайские товарищи эти рекламации читают, смотрят. И самое главное, что они на них реагируют и исправляют свои ошибки. И я столкнулся с тем, что в последнее время и легковые автомобили, и грузовые автомобили китайского производства больше адаптированы именно под человека европейского телосложения. Задался я еще вопросом, тем, которым задаются, ну, наверное, большинство наших зрителей это а что у нас с надежностью этих автомобилей все прекрасно эргономика хорошая э, собран он неплохо внешний вид ну, кому-то симпатичный кому-то нет но в общем симпатичный э, прекрасная грузоподъемность водителю в принципе здесь комфортно а что с надежностью а с надежностью ребята я был очень удивлен автомобиль оказался более чем надежным. Люди делают какое-то плановое обслуживание. Что у нас туда входит? Это ну, инспекция в общем автомобиля, замена масел, замена фильтров и так далее. И все. И в принципе они больше по этой машине никуда не влазят по ремонту. Но больше всего меня удивило то, что когда я начал сравнивать JC, допустим, с таким брендом, как Isuzu, а вы заметили, да, что машины очень похожи внешне. Компоновка, все, примерно одинаковые моторы, примерно одинаковые коробки, грузоподъемность и так далее. Так вот, казалось бы, у японского Isuzu, да, и у китайского GSC уровень рекламации на одном уровне. Какие выводы я сделаю относительно JC-N56? Я в очередной раз убедился, что китайские автомобили уже давно переросли детские болезни, и их можно назвать не просто хорошими, но и качественными. При этом, если сравнивать их с аналогами из Кореи или Японии, они аналогичны по качеству и характеристикам. Но при этом имеют одно достаточно важное преимущество, особенно для украинского потребителя, более низкую стоимость закупки. Моя рекомендация, зайдите на официальный сайт и сравните прайсы на N56 с ближайшими аналогами. Я думаю, вы будете приятно удивлены. Именно автомобили GSC позволяют в более короткие сроки выйти на самоокупаемость, то есть повышают рентабельность эксплуатации автопарка. Не забудьте поставить лайк этому видео и подписаться на наш канал. В этом случае вы одним из первых получите информацию о выходе новых видео о новых автомобилях. Всем удачи, здоровья и финансового благополучия.